С каждым днем число вакцинированных у нас в республике, в стране и в мире растет. А в республике Саха-Якутия объявлена акция по стимулированию вакцинации и поощрению ответственного отношения к безопасности здоровья граждан «Стоп коронавирус Якутия». Акция стартовала в прошлый вторник, 6 июля. С этого момента в течение недели, то есть до сегодняшнего вечера, до 20:00, получившие первый компонент вакцины от новой коронавирусной инфекции COVID-19 могут подать заявку и на участие в акции на портале e-yakutia.ru. Как будет проводиться акция, как будут выявляться еженедельные победители и как они будут поощряться, мы узнаем сегодня у нашего гостя, член экспертной комиссии акции «Стоп коронавирус Якутия» Иван Лускан. Иван Петрович, доброе утро. Доброе утро, Полина. Доброе утро, зрители. Я бы хотела сразу спросить у себя. Насколько я знаю, уже принимают участие, сегодня будут выявлены первые два участника, которые получат свои поощрительные призы, которые получили первый компонент от COVID-19. Я прошла всю, получается, и первый, и второй получила. Могу ли я тоже принимать участие? Ну давай, Полин, разберемся вообще в целом, как будет проходить акция. Безусловно, ты сможешь принять участие в этой акции, но она разделена на два вида. Это финальная акция, где человек по итогам конкурса сможет, я конкурс буду называть, можно акция, да, может получить автомобиль Нива, Лада. 3 автомобиля будут участвовать в этой акции, и 3 человека смогут его получить. Но при этом нужно пройти полный курс вакцинации. Вот ты как раз сможешь принять участие в этой акции. Существует акция еженедельная. Финальная акция, то есть на кону у меня стоит Нива. Да, так что у тебя все шансы есть сесть за руль нашего отечественного внедорожника. Если посмотреть вот ту еженедельную акцию, которая проходит непосредственно 6 июля, была объявлена в рамках стимулирования людей к вакцинированию, то здесь какие главные условия? Ты должен быть провакцинирован первым компонентом вакцины любой спутник, Эпивак, Корона или Ковивак, или, возможно, спутник Лайт. Да, гамковид и спутник — это одно и то же. Некоторые иногда путают, бывает. Значит, что для этого требуется? Нужно зайти на портал e-yakutia.ru, это портал наших государственных муниципальных услуг, зарегистрироваться на соответствующей вкладке о том, что да, я получил первую вакцину в период 6, допустим, июля по понедельник, сегодняшнее число. До 8 часов ты должен подать заявление. То есть человек не может, получивший компонент, допустим, на этой неделе, во вторник, участвовать в розыгрыше в период 6 прошлой недели. То есть это только за тот период, который истек, вот эта неделя. До 8 часов. Это самое принципиальное. Акция стартовала 6 июля, а как же быть с теми, кто привился с одними из первых? Вот как раз-таки те, кто привился из первых, они принимают участие в финальной акции. Также могут у них подать есть шанс, да, они тоже подают заявку. Там 2 типа заявления. Одно заявление на еженедельную акцию, другое дело на финальную акцию. А сроки проведения? По 31 августа, точнее по 30, а 31 уже будут подведены итоги как раз в программе «Добровольцы». Какие данные и куда должен гражданин предоставить для того, чтобы стать участником? Значит, человек должен зайти на портал e-yakutia.ru, там есть вкладка, он заполняет соответствующее заявление. Пока никаких сертификатов вакцинации и прочих вещей не требует. Главное указать паспортную часть, фамилию, имя, отчество, дату рождения, о том, что ты прошел и согласен с условиями данной акции. И ты автоматически принимаешь участие. Тебе присваивается номер заявления, и, соответственно, на основании этого номера заявления выстраиваются порядковые номера участников данной акции. Как будут определяться победители? Вот это, наверное, самое интересное, да. Потому что все же думают какой-то подвох, потому что в еженедельной акции будут разыгрываться по 2 смартфона еженедельно. И понятно, что, как я уже повторюсь, финальная акция — это уже 3 автомобиля будут в акции участвовать. Есть формула определенная по определению победителя еженедельно. Каким образом эта формула выглядит? Я надеюсь, сейчас мы сможем ее показать на экране. Да, как раз она сейчас вот у нас на наших экранах. Вот смотрите, вот сегодня дата, да, завтра, точнее, вторник будет, да, 13 июля. Значит, мы привязали к определению участника курс доллара на текущую дату, то есть на 13 июля. Что для этого нужно? Вот, допустим, на период
к окончанию даты регистрации за неделю накопилось 12 537 участников. Вот то, что на формуле Которые мы видим. зарегистрировались. Которые зарегистрировались, которые получили первый компонент вакцины. Далее, курс доллара, допустим, на текущую дату, на 13 июля, он составляет 73 рубля и запятая, и далее там 4 знака идет, 12,35. Значит, что мы делаем? Общее количество участников умножаем на последние 4 цифры курса доллара. После запятой. После запятой. Получаем число. Там получается, ну, в данном случае, если вот пример, да, это 1548, и после запятой, опять же, 4 знака. Округляем это число до целого, без дроби, ну, по правилам Большую и математики, меньшую да, в сторону, большую и да? меньшую сторону. И, получается, определяем первого победителя. Вот, допустим, здесь в данном случае будет 1548, кто по заявлению стоит, он получает смартфон. И второй победитель определяется точно таким же способом, но уже по курсу евро. То есть то же самое. Берется курс евро на текущую дату, после запятой 4 знака, общее количество участников делится на эти 4 знака, и мы получаем то число, по которому идет порядковый номер победителя данной акции. И так еженедельно. И потом победителя объявляем у вас в программе. Хорошо. И вот последний вопрос. По каким условиям получают сертификаты те самые? Вот, это, кстати, очень принципиальный вопрос, потому что может человек зарегистрироваться, а по факту вакцинацию не пройти. После того, как были определены победители, уже порядковые номера, направляется соответствующий запрос в Министерство здравоохранения и получает подтверждение в рамках межведомственного взаимодействия о том, что да, такой человек там-то, там-то прошел вакцинацию. После этого до 31 декабря 2021 года человек получает свой приз, потому что там он указывает свой номер телефона, указывает свои контактные данные, на него выходит организатор акции, и, соответственно, он не останется без своего законного подарка. Такой вопрос. Нужно куда-то подойти и лично получить вот свой подарок? Или же это можно будет отправить по почте? Да, в зависимости от того, где будет находиться участник, да, если ему будет удобно подойти непосредственно в целевой фонд «Будущее поколение», он получит там. Если нет, то будут решаться эти вопросы по доставке через органы муниципальной власти соответствующего подарка до победителя. Большое спасибо за такую интересную, полезную беседу, друзья. А мы предлагаем вам ответственно относиться к своему здоровью. Друзья, вакцинируйтесь, также принимайте участие в акции. Мы напоминаю вам, что стартовала она с прошлой недели. И завтра в это же время в программе «Утро Якутии» мы огласим имена первых победителей.